Если вы решили заняться мелким бизнесом в Днепропетровске, легче всего это сделать без документов, под покровом ночи, в одном из спальных районов. Ваш киоск-призрак никто не тронет, за определенную мзду участковому. Если же вы решите сделать все по правилам, пройти все круги чиновничьих кабинетов и собрать все бумажки, шансов у вас немного. Почему мелкие предприниматели в нашем городе работают на правах приведений Винзорского замка, знает Ирина Мороз. Этот киоск на проспекте Воронцова 8 лет был семейным бизнесом Лилианы и ее мамы. Чтобы купить его, рассказывает женщина, мать, инвалид первой группы, копила сбережения всю жизнь. Почти все небольшие доходы предприятия уходили на лекарства и операции. Когда совершалась купля-продажи, тогда были условия более лояльные, выдавались договора на землю. Мы платили за аренду земли и никогда не думали, что нас поставят в рамки нарушителей этого закона. Ходили, добивались, писали многочисленные заявления на имя Ивана Ивановича. Люди, особенно преклонного возраста, они по жизни были законопослушными. И, естественно, это их волновало, чтобы были все документы на торговую точку. Законно в Днепропетровске, как оказалось, нельзя. Продление договора зависло в потустороннем мире горсовета. Тем временем проверяющие не заставили себя ждать и объявили предпринимателя вне закона. Нам принесли предписание о срочном сносе киоста, что оказывается решение индустриального суда было вынесено в пользу горсовета. И когда было назначено последнее заседание на 12 мая, к сожалению, за неделю до этого у нее случился инсульт на нервной почве, и она просто скончалась. Киоск Фантом пока стоит на месте, но лишь потому, что находится под покровительством организации самозащита предпринимателей. В 2005 году, говорит один из ее основателей Виталий Миранчук, горсовет разрешил предпринимателям готовить документы на перезаключение договоров. В ручных коммунальных предприятиях бизнесменов с особым цинизмом обобрали как липку, а потом перекрыли кислород. Массово это привело к явление после прихода нового депутатского корпуса, который остановил полностью подготовку документов на землю, которые уже были готовы и по сей день лежат, там никто ничего не выдает. В 2008 году заключалось 25 договоров аренды под киоски, павильоны малой архитектурной формы. В 2009 году 83. Эти цифры говорят сами за себя. Киосков в городе около 4000, тысяч, а потому практически все они стоят без разрешительных документов на землю. Абсурдная ситуация. Договора аренды выдали, но их не хотят регистрировать под любым предлогом. Одним из предлогов является это то, что закончилось решение сессии. Понимаете, но я сдал вовремя все документы, надо проходить полный круг по-новому. А это десятки тысяч гривен. Получить вразумительный ответ от председателя депутатской комиссии по земельным вопросам, хранителя Днепропетровских земель, топ-менеджера одной из компаний Цагида Краснова и просто большого человека оказалось совсем непросто. Мы вас сослали в земельное управление. Давайте не будете никогда не называть, у меня нет времени разговаривать. Не я сейчас победу я занят всем просто. А через сколько вам перезвонить? Я же по следам бываю только в городском совете. Я занимаюсь другими делами, я же депутат, понимаете? Пока Александр Лупандин занимается своими делами, тысячи предпринимателей годами ждут вожделенных решений, а бюджет недополучает денег на развитие. Когда пришли депутаты пятого созыва, ситуация резко ухудшилась. Проекты решения о предоставлении земельных участков в аренду по фактическому размещению объектов недвижимости, сроки начали затягиваться. Если кто-то заинтересован в этом, решение проходит быстро. Если не заинтересован, решение задерживается, то идет недопоступление в бюджет. Причем это не десятки тысяч, не сотни тысяч гривен, а миллионы гривен недопоступления. Правовых проблем принципиальных я не вижу. Включаются субъективные моменты. Сегодня действительно существует громадная проблема. В городском совете с согласованием процедуры землеотвода или процедуры продления договора аренды. Эти же слуги народа разделяют и властвуют, решая, кому быть, а кому нет. Киоски внесли, а сейчас их вместе стоят видите новые киоски, которые появились еще в большем количестве, чем было до того, как были снесены киоски. То же самое на площади Островского и других районах города. Мы весь видим, как по всему городу выстраивается новая целая сеть киосков, установочных комплексов, так называемых, серненького такого цвета, все с жалюзами одинакового типа. По разговорам ставят депутатами городского совета, а, соответственно, наши торговые комплексы просто сносятся. Тысячи предпринимателей в нашем городе работают на грани фола и проклинают нынешних слуг народа, которые превратили каждый день в мучительную борьбу за выживание. Слуг народа, которые превратили их в привидений, обреченных вечно блуждать коридорами горсовета в поисках правды. И законы у нас действуют только под депутатов и под тех чиновников, которые у нас на сегодняшний день вот варят эту кухню. Ирина Мороз, Николай Портаненко, Дмитрий Котков, студия Акцент Медиа. В центре теплового скандала Жек Левобережный. Он взял в заложники добросовестных плательщиков из общества совладельцев Затышок Тры. Левобережный задолжал ведомственной котельной НТЗ полмиллиона гривень. В результате без тепла более 30 домов и детский садик. Как такое могло случиться, разбиралась Наталья Светлова. Трубы утеплены вот обмотаны, задвижки все, ревизия проведена летом. Ну, каждое лето мы ревизию проводим этих задвижек, чтобы они были готовы к зиме. 13 градусов температура в комнате. Почему нас отключили обусловливая тем, что у кого-то задолженность, у нас ее нет, и мы поэтому мерзнем. Жильцы понимают, что если мы не будем оплачивать, мы не сможем дальше существовать, потому что у нас нет никакой прибыли, у нас деньги ниоткуда не поступают, это только платежи жильцов. Компрессор для промывки системы отопления. Вот до три или четыре назад купили. Вычищается полностью вся муть, которая в батареях находится, вот при помощи вот этого вот устройства. По теплу мы поняли, оплачиваем, не оплачиваем в любом случае. Нас отключат. Общество совладельцев многоквартирных домов затышок три. Каждая собранная копейка на счету и каждая в дело. С неплательщиками разговор здесь короткий, в судебном порядке. Готовились они летом. На сегодняшний день мы в июле месяце полностью рассчитались, а долгов нету. Но в квартирах холодно. А с коммунального благополучия на одной трубе с неплательщиками. Как нам сказали, что отключили отопление за того, что э, на Новоселовской э, дома не оплачивают. На эти дома по улице Новоселовской уже давно махнули рукой. Хозяйничает здесь обережье. Коммунальное предприятие задолжало за тепло ведомственной котельной НТЗ полмиллиона гривен. Вот и отключили дома. Должник от комментариев отказывается. Мы не телезвезда. мы как бы не призваны мелькать с экрана, а тем более предвыборная ситуация. Не надо это э, будоражить сознание людей. Телезвезды, которые не боятся будоражить сознание в период предвыборной ситуации, обнаружились в горжил управлении. По их версии, микрорайон добила комплексная реконструкция. Почему он запущенный? Потому что был конкурс. Конкурс выиграл инвестор. И эти дома планировалось сносить. То есть вы хотели, чтобы мы там выполняли капитальные ремонты по этим домам, которые планировалось там сносить? Это было бы рационально? Нет. Решение о реконструкции жилых кварталов Горсовет принял в 2007 году. Интересно, где нерадивый жеп был до этого времени? Там же, где и сейчас, уверяют жители с Новоселовской. Счета этого предприятия арестованы. Дышит на Собственно, как и все, за что отвечает. Дом этот, я не знаю, он, по-моему, никому не нужен, никто за него не отвечает. Очень тяжело. Вот у соседей там в подвале вода бесконечно. Вот эти дома, у них там вода прям под полом. Вот эти канализации забиты, это постоянно. Ну, потому что слабое это тепло. Плюс 12 градусов, а требует большие деньги. Чуть батарея теплится. Только когда-то в 70-м году я тут жил, так нельзя было руку положить. И 4 копейки платил за топление. А сейчас Посмотрите, вот отопление идет по улице, значит частично на улицу отапливает уже. Когда доходит, плюс батареи сами не очень греют, потому что они уже внутри сна На месте этого заброшенного дома уже в этом году должно было начаться строительство нового, 16-этажного. Переселить в него планировали жители с развалин. Этими планами делится представитель фирмы-инвестора. Кого только со сроками говорит беда. Идет масштабная работа. Но эта работа немножко затягивается. То есть мы немножко не в те услуги, которые стали перед собой, перед жителями, которые проживают на данной территории. Но проект идет и находится сейчас на стадии согласования.